Здесь начинается лес. Лес начинается после города. Стоят мусорные контейнеры с предупреждениями. Берегите лес. Следует сбрасывать туда мусор, когда входишь в лес. Всю эту дребедень из карманов. И затем бодрым шагом двигаться по тропинке, проникая в пространство без магистралей, с темными кустами и сухими ветками. Здесь скрываются насильники и тени партизан. Здесь ты обещаешь себе говорить меньше и говоришь меньше. Ты шагаешь монотонно, радуясь равномерному кислороду легких, радуясь тому, что вещи не жмут и нет особых долгов, потому что паспорт с тобой, удостоверение личности, водительские права. Кто ты, известно тебе, и это приятно забыть, шагая в сгущающуюся темноту, теряя направление, бодро сходя с курса.